Для котлеты будильник нам надо 1 спящий или 2 человека, 3 можно. Мясной фарш 500 грамм, большая луковица, яйцо и белый хлеб 200 грамм. Вот берем большой лук, потому что чем больше лука, тем лучше для котлеты. Это 1 большая луковица на полкилограмма фарша. В этот лук фарш мясной. Нет, еще хлеб не мочил, еще хлеб. Еще хлеб и потом смешать все. Яйцо, хлеб, яйцо. И хлеб, яйцо еще, соль. Да, соль. Фарш, яйцо. Батон желательно. Хлеб лучше белый, а желательно даже батон. Это воды добавить, чтобы он размяк. Соли. Еще манки положишь. Еще можно сюда манки добавить. Для... Ну как мука вместо муки. Брали для котлет. И всю эту массу смешиваем. Рука. Можно и с кольцами делать, если кольца серебра. И потом формируем котлетки. Котлетки такими большими сделать. Они более сочные получатся. Это же все-таки котлетки, а не фрикадельки. Котлетки готовы. Теперь мы сковороду, маслица. Греем масло, чтобы была горячая сковородочка. Сейчас запах от них пойдет, поэтому мы дверь закрываем на кухню, чтобы... Закрываем дверь, чтобы запах не мешал спать. Да, закрываем дверь, чтобы запах котлет жареных не мешал спать. А потом мы откроем дверь, и этот запах разбудит гостей. Переворачиваем котлетки, чтобы не подгорало. Еще можно подлить водички и закрыть крышкой, и на медленном огне их пусть тушатся. Так, и убавляем немножко газ, и на медленном огне тушим. Ой, о, с них какой идет пар, даже вот окна наши запотели. И теперь вот этот запах мы выпускаем к спящим гостям. Должен этот запах их разбудить. Вот в этом весь смысл утренних котлет.